Привет, друзья! Сегодня разбираем честный отзыв владельца о первом ТО его автомобиля. Казалось бы, рутинная процедура на 3200 километров пробега, но владелец столкнулся с неожиданными сюрпризами. Свистящие стойки, капризные датчики и лобовое стекло, которое пришлось менять по страховке, звучит как набор проблем, но реальность оказалась интереснее. Что из этого решили на сервисе, а с чем пришлось смириться, как с заводской особенностью. Я добрался до 3000 километров пробега. Даже немного перешагнул этот рубеж. Загнал машину на техническое обслуживание на отметке 3220 километров. Сразу озвучил сервисному менеджеру свои претензии. Это был свист с правой стойки. Еще я упомянул датчики на задних сиденьях. И, конечно, плохое качество лобового стекла. Менеджер долго чесал затылок. Он не ответил мне ни да, ни нет. Вроде и не помог, но и не послал меня. По стеклу он рекомендовал заменить его по договору комплексного страхования автотранспорта. У дилера автостекла есть в наличии. Можно приехать хоть завтра, и мне переклеют. Свист с правой стойки стал неожиданностью для менеджера. Он такую проблему никогда не встречал и также не слышал о ней. Он обещал узнать в сервисе, затем поспрашивать и представительство. После этого он должен дать обратную связь. Жду. Датчики задних сидений, оказывается, такие с завода. Я сидел в новой машине, там было то же самое. Спустя 10 минут безбилетники пропадают. Сел в машину для тест-драйва, и там то же самое. Так что это заводская особенность. Так задумано китайскими инженерами. Не спрашивайте почему, я сам не знаю. В целом ничего страшного на техническом обслуживании не выявили. Заменили фильтры, также поменяли масло в двигателе. Проверили основные системы и уровни всех жидкостей в автомобиле. Цена нулевого технического обслуживания вышла 9200 рублей. До кучи сделали скидку, подарили фирменную мойку Джили. Что бы это ни значило. Едем дальше, продолжаем наблюдение, ждем 10 тысяч километров пробега. Если мой честный рассказ о нулевом ТО за 9200 помог вам подготовиться к походу в сервис, поддержите лайком и подпиской. В плейлисте с отзывами владельцев вас ждут истории о том, как официалы умудрились превратить простую замену масла в космическую одиссею.